Так вот, не обязательно описывать этот кустик. Да, молодец. Дальше описываешь. Гуляй! Нет, собаки нет. Нет. Да, гуляй. Молодец. Гуляешь хорошо. Ты там. О, сейчас самое страшное будет делать. Нет, не будет. Не будет. Не будет делать. Вот это убрать нужно из кадра. Давай, Дагон, доделывай что-то там. Как-то красоту нашу унаваживаешь. И гуляй. Без тебя-то, конечно, как обойдется. Никак. Давай. Гуляй давай. Давай гуляй. Гуляй, да. Можно. Что-то затаилась? Где это Дагон? Все? Ждет Дагона? Тут каток. Русская зима. Для меня борзая — это такой момент некоторый комфорта. Здесь, знаете, вот это моя любимая погодка, когда так вот тихо и снег идет. Да? Да? Уже неизвестно, хозяин дома или нет. Может и дома, потому что снежок расчищен. Ну, не знаю, будем ли беспокоить или не будем. Но дома точно кто-то есть. Недавно снег давили ногами. Вот. Так что такие дела. Хорошо тут? Это заобье у нас так красиво.